Всем доброго вечера. Как ни странно, снимаю вечером. В эти дни я очень-очень загружена, и у меня просто, ну, график настолько загруженный, что я решила снять вечером, поскольку мне еще отвечать нужно людям, ждут и по консультации, и вообще. Но эти работы я должна была вам подарить. Хочу вам сказать сразу, что работы, связанные с Фемидой, они очень сильные. Очень быстро помогает найти выход из ситуации. Обращение к Фемиде, обращение к ее дочерям, Мойрам, обращение к ее спутникам, да, богиням судьбы, другим силам судьбы и силам справедливости. Поэтому с этим будьте аккуратны. Обращайтесь к этим силам тогда, когда есть действительно необходимость, и когда без этого никак не получится решить тот или иной вопрос. Статуи Мойр я заказывала, но пока еще не привезли. Поэтому сегодня сделаю без их статуи. Их статуи можно ли дома держать? Не советую. Это богини судьбы. Мало ли, чем вы можете их обидеть, не зная того. Перед вами не Мойры, но тоже три богини, олицетворящие собой и лунный цикл, и жизнь женщины, разные периоды. Ну, собственно говоря, здесь для этого ритуала они как декорации подходят, поэтому я их выставила. Любое обращение к Мойрам, к силам судьбы, к Фемиде настолько сильное, что срабатывает просто моментально. И пользуйтесь этим аккуратно. Это сильный ритуал, очень сильный. И когда нужно применить этот ритуал? Когда в жизни безысходность. Если вы возьмете и примените этот ритуал, если там Вася не звонит или Петя не приехал, то горе вам. Этот ритуал можно применить только в том случае, когда абсолютно безысходность, когда запущена уже депрессия, когда вы болеете, не знаете, то есть не встречается тот врач, который может вам помочь, поставить диагноз, спасти вас, одним словом. Когда перед вами судебный процесс, и вы не знаете, как выйти из этой ситуации, что делать, выход вам покажут, выведут на нужного человека, дадут нужные знания, нужные возможности, деньги, которые в конце концов вам нужны, придут, чтобы решить эту проблему. Свет в конце тоннеля покажется. Обращение к богиням судьбы, дочери Зевса и Фемиды. Мало кто из вас знает, что у Зевса 3 главные жены. Это Гера, Фемида и Деметрия. Деметрия – это мать-земля, она богиня земли. От Деметрии рождена та самая Персефона, которая уходит на время, Прозерпина или Персефона, супруга Аида. От Геры рождены другие божества, их много. Гефест, один из старших сыновей. А от Фемиды рождены богини судьбы. И среди них Мойры. 3 главные богини судьбы. Помните мультик «Персей»? Вот там показываются Мойры, слепые Мойры. Но их изображают и слепыми в том числе, потому что они дают человеку судьбу вслепую. Вот почему мы говорим, вот слепая судьба, вот кому повезло, вот дуракам везет. То есть судьба просто жребий кидает, кому что выпадет.
Итак, Клото в переводе пряха. Ее изображают с прялкой или с нитью в руках просто. Она держит нить жизни человека. В любой момент, когда она режет эту нить, значит, жизнь человека заканчивается. Вот почему смерть изображает с косой. Не просто потому, что она косит жатву для смерти, а еще потому, что она этой косой, этим острием срезает связь, то есть нить жизни человека. Нить оборвалась, и человек ушел. Вот она, Клото, пряха, которая держит эту нить. Лахесис, кидающая жребий или сама судьба, или рок. Она кидает жребий, и кому что выпадет. Ее еще изображают и держащую книгу. Она пишет судьбу человека. Кому что предназначено и кто как будет жить. Далее. Да, единственная богиня судьбы, единственная из всех божеств, которую Гера побоялась наказать или трогать, которая наблюдала и смотрела за родами богини Лета. Это мать Аполлона и Артемиды. Если помните, я рассказывала, что ревнивая Гера запретила богам и всем, кто владел, то есть временами года, месяцами, днями, сушей и водой, запретила принимать ее у себя. И Лето не могла разродиться, и она шла по земле, мучаясь, страдая, пока Посейдон ее не пожалел и не поднял ее на волне. То есть она родила не на земле, получается. И никому из богинь не было позволено подходить к ней и помогать. Единственное, которое наблюдал за ее судьбой, это Лахесис. Она наблюдала за ее судьбой, чтобы прийти на помощь, если вдруг богиня не сможет родить. Но она родила. Атропос. Неотвратимость. Тоже, можно сказать, рок. Вот что написано на роду. То, что должно случиться с человеком. Вот он проживет от сих до сих. У него будут столько-то детей. Такого пола. У человека спутник жизни будет вот этот, а не иной. Неотвратимость просто. Рок. Написанный на роду. Начерченная линия судьбы. Этим всем управляет Атропос. Есть другая версия рождения Мойр. По другой версии, она более ближе к римской версии. Они рождены от богини ночи, Нютки, и от Зевса. Однако более распространенная версия о богинях судьбы именно говорит о том, то есть в пользу Фемиды, что она их мать. А Нютка, она спутница Мойр. То есть они приходят ночью в основном к человеку, во сне. Вот так, поэтому и возникла вторая версия. Но как бы там ни было, это не суть важно. Важно то, что издревле обращались к этим богиням, если хотели справедливости и помощи. Нужен ли откуп? Откуп делает человек так, как считает нужным. Я уже вам говорила. Это помощь, это благодарность, это взять собаку, вылечить, отдать. Он должен что-то сделать хорошее. А что именно делать, ему эта мысль придет. Ему подскажут, что именно конкретно в этот момент он может делать в благодарность за помощь. Мойр. Далее. Хочу вам сказать, что я попросила Илону, она мне перевела определенный текст на греческий. Почему? Потому что мне хотелось вот эту вот энергию греческого языка, в том числе, сюда внедрить, поскольку это греческие богини. Хотя еще есть такая версия, что они пришли в греческий пантеон из Востока. Но это не важно, не суть важно. К ним обращались в основном на греческом языке тысячелетиями.
И энергия греческого языка здесь очень даже уместна. Примените этот ритуал только в том случае, когда чувствуете эту великую необходимость. С мойрами не шутят. Мойры могут и покарать. Если человек возьмет и проведет этот ритуал для того, чтобы, не знаю, чтобы там кто-то ей позвонил или цветы подарил. Такой ерундой не занимайтесь. Это очень серьезно. Она вас вот просто вот там, вот этот ритуал, он, как вам объяснить, как пинка даст, просто выведет в нужное место, в нужную линию, даст это спасение, покажет этот свет. Вот этой свечой, она должна быть белого цвета. Вы выйдете из этого черного тоннеля к свету, условно. Выведет эта свеча вас. Вам нужно взять белую свечу. Больше ничего не нужно в этом ритуале. Все остальное это ваше желание, если хотите оформлять алтарь. Здесь ничего не нужно. Белая свеча. На этой белой свече маркером или фломастером, ну, чтобы было видно, пишите и имена 3 мойр. Значит, Лахесис, Клото, сверху вниз, Атропос. Написали. Далее нужно, я здесь просто проведу как обучающее, да, видео. Вам нужно сесть напротив свечи, зажечь свечу и 3 раза читать этот заговор. Можете спокойно читать, медленно, закрывая глаза. Ну, то есть читайте, закрывайте, отдышитесь, снова откройте глаза, читайте. Сейчас будут смеяться, ой, с закрытыми глазами читать. Нет, закрывайте глаза, вот произнесли, откройте, читайте снова. То есть перерывами спокойно читайте этот заговор. При чтении заговора весь ваш дом придет в движение. Будет ощущение такой, знаете, энергии, как в вакуум вас загнали. После это отпустит. Свеча должна догореть в тот день обязательно. Поэтому выберите такое время для проведения этого ритуала. Это можно провести любое время дня и ночи, даже утро. Не имеет значения. Но выберите такое время, чтобы вы контролировали потом свечу. Но мало ли, не ложитесь спать, когда у вас горит свеча. Это все-таки опасно, потому что после ритуалов огонь имеет особую мистику, силу. Она очень сильно, как бы сказать, становится активным. Мало ли что. Зажгли и начинаете читать 3 раза. Вот я, хотя обучаю вас этому, да, это ролик как бы не ритуал, но и я оставлю догореть, чтобы эта свеча догорела. Потому что с мойрами шутки плохи. Даже если это обучающая работа, неважно. Я читаю, и мне что-то изменится, поверьте, и мне дадут что-то хорошее. И у меня какая-то будет перемена, даже если у меня нет вот этой безысходной ситуации. В любом случае. Но я вам объясняю, что вот такая работа, я примерно такую работу дала женщине давно, когда у нее была просто безысходная ситуация, не знала, куда идти. Абсолютно страшная ситуация, связанная с одним человеком, просто уродом моральным. Ну, никто не помогал. Ну, от милиции, полиции, знаете, что там убьют, тогда звоните, это мы уже слышали. И просто вот вывела эта ситуация, вот как пинка дали и просто выкинули из этого ада и спасли. Поэтому ритуалы, связанные с Фемидой, чрезвычайно сильные. Еще раз повторяюсь. Только когда у вас нету выхода. И скажу вам древнерусскую поговорку, мудрость точнее. Двери вашего ада закрыты изнутри.
Если человек действительно хочет уйти из этого ада, он найдет выход. Хотя бы проведет ритуал, чтобы этот ад закончился. Что-нибудь сделает для того, чтобы он закончился. Вот задумайтесь. Двери вашего ада закрыты изнутри. Когда мне женщина пишет, что мне делать, он бьет, пьет, уничтожает нас, убивает, не знаем что. Я говорю, возьмите детей в охапку и бегите. Ой, я не знаю, куда идти, а что делать, дом оставить, а вот это. Вот. Ты не хочешь уйти из этого ада. У тебя есть разные причины. Дом жалко, много вложила, еще что-нибудь. А жизнь свою не жалко? Запомните, ваш ад закрыт, заперт изнутри. Изнутри надо открыть и уйти оттуда. Не снаружи. Просто каждый хочет, чтобы было все по-своему. Нет, иногда нужно жертвовать малым ради великого. Иногда нужно идти на уступки, иногда нужно платить за свою свободу, оставляя имущество. Зато жизнь сохранять. Начнем. Сейчас поудобнее просто, чтобы читать. Я выйду из дверей. Пойду босоногая и простоволосая. Дойду до Черной горы. На той горе сидят дочери Зевса и Фемиды, великие и грозные Мойры. Они кидают жребий, крутят прялку и смотрят в книгу судеб. Я поклонюсь им и скажу: Сас колосоризо, трис адерфес, феес трис архес, динамис, трис мегales, мирес, лахесис, клофо, атропос, воев исте, με. Δείξτε μου τον δρόμο. О грозные Мойры, помогите мне. Укажите мне путь. Покажите выход, как спасти себя. Помогите выжить. Покажите свет в конце тоннеля. Укажите на дорогу спасения. Дайте подсказку. Как быть? Что делать? Как выжить? Мойры, прошу вас с уважением, с поклоном и с почтением. Спасите меня. Лахесис дала мне свечу в руки. Клото зажгла свечу. Атропос указала мне путь. И сказали Мойры: иди вперед. Свеча Мойр укажет тебе дорогу. Благодарю вас, грозные Мойры. Так и сделаю. И пусть ваша свеча освещает мне дорогу и выведет из тьмы безысходности. Слово грозных Мойр — закон. Я им верна и знаю. Они мне помогут. Они меня спасут. Да будет так. Здесь заклято не нужно говорить. Еще раз. Я выйду из дверей, пойду босоногая и простоволосая, дойду до Черной горы. На той горе сидят дочери Зевса и Фемиды, великие и грозные Мойры. Они кидают жребий, крутят прялку и смотрят в книгу судеб. Я поклонюсь им и скажу: Сас колосоризо, трис адерфес, феес, трис археес, динамис, трис мегales, мирес, лахесис, клофо,
атропос, воев истеме, диксте му, тондромо. Грозные Мойры, покажите мне, укажите мне путь, помогите мне, извиняюсь. Покажите выход, как спасти себя, помогите выжить, покажите свет в конце тоннеля, укажите на дорогу спасения, дайте подсказку, как быть, что делать, как выжить. Мойры, прошу вас с уважением, с поклоном и с почтением. Спасите меня. Лахесис дала мне свечу в руки. Клото зажгла свечу, а Тропос указала мне путь. И сказали Мойры: иди вперед, свеча Мойр укажет тебе дорогу. Благодарю вас, грозные Мойры, так и сделаю. И пусть ваша свеча освещает мне дорогу и выведет из тьмы безысходности. Слово грозных Мойр — закон. Я им верна и знаю. Они мне помогут. Они меня спасут. Да будет так. И третий раз. Я выйду из дверей. Пойду босоногая и простоволосая. Дойду до Черной горы. На той горе сидят дочери Зевса и Фемиды, великие и грозные Мойры. Они кидают жребий, крутят прялку и смотрят в книгу судеб. Я поклонюсь им и скажу: я извиняюсь, меня собаки отвлекли, поэтому я вот с этого момента продолжу. Сас колосоризо, трис адерфес, фес, трис архес, динамис, трис мегалес, мирес, лахесис, клофо, атропос, воив истеме, дикстему, тондромо. О грозные Мойры, помогите мне. Укажите мне путь. Покажите выход. Как спасти себя. Помогите выжить. Покажите свет в конце тоннеля. Укажите на дорогу спасения. Дайте подсказку. Как быть, что делать, как выжить. Мойры, призываю вас с уважением, с поклоном и с почтением. Спасите меня. Лахесис дала мне свечу в руки. Клото зажгла свечу. Атропос указала мне путь. И сказали Мойры: иди вперед. Свеча Мойр укажет тебе дорогу. Благодарю вас, грозные Мойры. Так и сделаю. И пусть ваша свеча освещает мне дорогу и выводит из тьмы безысходности. Слово грозных Мойр — закон. Я им верна. Я знаю. Они мне помогут. Они меня спасут. Да будет так. И третий раз. Я выйду из дверей. Пойду босоногая и простоволосая. Дойду до Черной горы. На той горе сидят дочери Зевса и Фемиды, великие и грозные Мойры. Они кидают жребий, крутят прялку и смотрят в книгу судеб. Я поклонюсь им и скажу: Сас колосоризо, трис адерфес, фес, трис архес, динамис, трис мегалес, мирес, лахесис, клофо, атропос, воев истеме, дикстему, тондромо. О грозные Мойры, помогите мне. Укажите мне путь. Покажите выход, как спасти себя. Помогите выжить. Покажите свет в конце тоннеля. Укажите на дорогу спасения. Дайте подсказку, как быть, что делать, как выжить.
Мойры, прошу вас с уважением, с поклоном и почтением. Спасите меня. Лахесис дала мне свечу в руки. Клото зажгла свечу, а Тропос указала мне путь. И сказали Мойры: иди вперед, свеча Мойр укажет тебе дорогу. Благодарю вас, грозные Мойры, так и сделаю. И пусть ваша свеча освещает мне дорогу и выведет из тьмы безысходности. Слово грозных Мойр — закон. Я им верю. Я знаю, они мне помогут. Они меня спасут. Да будет так. Оставляйте свечу догореть. Догорать. Ну и так можно. После чего эту свечу, вот она догорит до этого, останется чуть-чуть. И эту свечу дома храните до того момента, пока ваша проблема не решится. Когда решится, просто выносите из дома, оставляйте возле дерева, без никаких слов, ничего не говоря. Вот как бы она ни горела, там будет плавиться, можно восковую белую свечу, можно парафиновую. Здесь не имеет значения. Здесь главный огонь, источник, соединяющий наш мир и мир духовный. Огонь является неким таким мостом между мирами. Свеча тем более. Поэтому оставлю, вот догорит, и вот эту, что там догорит, что там получится, вот эту массу, его просто прячете, пока это все не решится. А как откупиться, я вам объяснила. Сделайте добро, равносильное кому-то. Если вам помогли, спасли вас от срока, ну, помогите кому-то вылечиться. Дайте на лекарство бабушке какой-нибудь. Не своей. Своей не считается. Это своя кровь и ваша обязанность. Я надеюсь, что вы поняли меня. А этот ритуал, он спасительный. Он именно для таких случаев, когда нужно просто спасение. Чудо. Желаю всем удачи.